Венгрия провернула то, что от нее уже никто не ждал. Партия Петра Мадьяра Тиса взяла конституционное большинство, оставив Орбана в роли оппозиции впервые за 16 лет у власти. Это не просто смена фамилии на табличке премьера, это удар по всей экономико-политической сети, которую Орбан строил под себя, под своих людей 1,5 десятка лет. Венгрия – бедный по европейским меркам рынок с большим аппетитом к деньгам Евросоюза и хронической коррупцией. В 2023-м страну называли самой коррумпированной в Евросоюзе. На этой почве Орбан выстроил модель семейного бизнеса при государстве. Свои подрядчики, свои медиа, свои люди в Брюсселе, дружба с Москвой как отдельная линия дохода и влияния. ЕС заморозил Будапешту миллиарды евро именно из-за системных проблем с правосудием и коррупцией. Это был постоянный фон последних лет. Что произошло, давайте пройдемся по шагам. На выборах партия Мадьяра Тиса набрала больше половины голосов и по перерасчету мандатов получает около 2/3 парламента. Это рекорд за всю нынешнюю избирательную систему. Орбан признал поражение в ту же ночь и сказал, что его партия Фидес уходит в оппозицию, назвав результат болезненным, но очевидным. Мадьяр до выборов и сразу после говорил о смене режима, а не просто правительства, и обвинял прежнюю власть в том, что страной фактически управляла организованная группа, завязанная на коррупционные схемы и кумовство. Финансовая логика довольно простая. У нового кабинета есть конституционное большинство, значит развязаны руки менять закон о прокуратуре, спецслужбах, судах, медиа, то есть вскрывать старые схемы и перекраивать потоки. Параллельно Мадьяр обещает перестать блокировать кредиты ЕС Украине на 90 миллиардов евро и новую волну санкций против России в обмен ЕС может разморозить для Венгрии до 35 миллиардов евро, которые Орбану держали на стопе. То есть из-за Орбана страна их не получала, хотя может получить. И внутри страны эти деньги можно будет подать как возвращение украденных возможностей, плюс легкая национализация или пересмотр сомнительных контрактов и активов людей из окружения Орбана. Внешняя линия такая. Украина и США при Орбане Будапешта блокировал помощь Киеву, шел против общей линии НАТО и ЕС. Активно играл на сближении с Москвой. Мадьяр прямо говорит, что Венгрия будет сильным союзником НАТО и ЕС и полностью разделит политику Брюсселя по Украине, перестанет снимать олигархов России с санкционных крючков и начнет диверсифицировать энергетику, уходя от российской зависимости. Для США это означает -1 проблемный партнер в альянсе и +1 голос в пользу продления помощи Киеву. Торговый ресурс Венгрии резко растет. Похожие сюжеты мы уже видели. В Словакии, Чехии, Румынии менялись правительства и шли громкие обещания разоблачить старые схемы. Часть дел доходила до судов, часть глохла, но почти всегда это заканчивалось сменой круга выгодополучателей, а не стерильной очисткой. В самой Венгрии вокруг взятия Орбана и Штвана Тиборца уже были расследования завышенных контрактов на деньги ЕС, где европейские органы находили до 50% накрутки. Эта история явно вернется в новой волне проверок. Сейчас точка такая. Оппозиция стала властью, Фидес загнан в оппозицию, заявлены расследования коррупции и организованные группы, но конкретные фигуранты и кейсы еще не вынесены на публику. На столе 3 главные линии. Раздача внутренних активов, разморозка европейских денег в обмен на лояльность по Украине и перезагрузка отношений с Вашингтоном. Что остается без ответа пока что, пойдут ли до конца против людей Орбана или просто аккуратно заберут ресурсы, не доводя дело до тюрьмы для ключевых фигур.